доброго дня друзья я вам сейчас дещо покажу так а, да ну, хочется всех поздравить с Новым Роком. <laughs> а, блин, трошки не встых я. Но я думаю, что у меня будет еще тысяча, чтобы подключить эти панели. <laughs> а эти уже работают. Видите, небо. Там, до речи, все замело. Добро, что сделал те сходинки. Всего, вчера, вчера пришла лесенка, не встиг ее змонтувати, але у нас уже можно чекати Діда мороза. А эти панельки очищаются уже самостоятельно. И, и так вроде бы что-то вырубляют. Сейчас... Побачим, что у нас по выработке. 30 ватт, бачите, 70% у меня батарей. В хате вчера протопился дуже тепло, а при моем потреблении, я вам сейчас покажу, 280 ватт. Это не самый мой минимум. У меня может быть еще, еще минимально. Я могу где-то до двух дней сидеть вот на этих батареях. То есть для автономности важно иметь как можно меньше потребления. А батареи вони просто компенсируют какие-то основные потребы Может быть, то холодильник. Но холодильник при минусе можно поставить, скажем так холодное примещение или вообще морозилку на улице. По сути, для себя я разумею, что для автономности э по электропостачанию самое важное маты как можно меньше потребителей и тепло в хате. Поэтому зараз я могу заходить до 200 ватт в годину и почти ну, не 30 киловатт, но у меня очень великая батарея, Я можу дочекатися сонця і обратно зарядити батареї. Цей рік буде дуже важливий для мене для того, щоб з'ясувати для себе, скільки днів я можу знаходитись в автономному режимі і скільки я зможу зекономити дров, якщо я зроду опалення також від сонця. Всім добра, друзі, і мирного неба!